Ну и, как всегда, обычно мое утро всегда начинается с коллагена нашего. Вообще очень классно, легко тут пьется, без всякого запаха рыбы. У меня вкус черника и ваниль. Вот у меня еще там уже чуть меньше половинки осталось. Скоро будет покупать новый. Я вообще его очень люблю, мне очень нравится. Я пью его уже 3-й месяц. Вообще, как говорят, что коллаген в нашем организме тоже идет накопительный. И изначально он будет действовать вам на то, вернее, будет идти на то наполнение, куда вам нужно. На кожу, куда сам организм посчитает нужным. Вот вы захотели, чтобы кожа была упругая, а у вас суставы там хлипенькие, хряпенькие, да, скрипят. Значит, коллаген пойдет туда. И коллаген идет накопительно. И держится в нашем организме всего 4 недели. Представляете? Вот, поэтому надо пить коллаген постоянно, перерывчик делаем в месяц или в 3 недельки, да, и пьем дальше. Ну, то есть коллаген нам нужен всегда. Всегда. Сейчас водичка, сейчас коллагенчик насыпем. Я полстаканчика делаю. И вот 2 такие мерные ложечки. Неудобно одной рукой, прошу прощения. Ой-ой-ой, пропустила все на свете. Вот так вот. 2 такие ложечки разводим и наслаждаемся вкуснятиной и полезностью.